Ми вас вітаємо із вашим святом, святом вчителя. Ви для нас зробили дуже багато чого хорошого протягом цих років. Вам дуже вдячні за це і бажаємо вам провчити ще стільки ж класів, скільки взагалі у нас є зараз в школі. І отримувати від них тільки хороші компліменти і отримувати задоволення своєї роботи. Время времени 8-го класса. Витаем с Я, Дмитрий Денисович, витаю всех учителей с профессиональным Все учителей школы поздравляю с меня учителя. Желаю, чтобы ваши ученики хорошо учились. Ну, что еще можно сказать? Ну, чтобы все выпускники хорошо сдали экзамены я от имени восьмого класса поздравляю наших учителей и хотел бы пожелать э, как можно больше э, оптимизма к ученикам, доброты к ним. И э, ну, мы все хотим, конечно, 12 баллов, так что ставьте нам 12 баллов всем. Вот. Э, ну, в общем, что еще могу сказать насчет учителей? Что нет у нас такого учителя в школе, которого никто бы не любил есть всегда у нас учителя любимчики, у каждого класса свои. И пусть каждый, кто поздравляет сейчас, как бы представит своего учителя и пожелает ему мысленно, но если он вот там возле то пусть тоже пожелает так же. Спасибо. Имени Дедатка Любая Класса, я хочу привитать наших любых учителей с нами учителя. Хочу им обожать и снова здоровья, счастья, успехи и удачи. І щоб вони завжди залишалися такими добрими і ласкавими з нами. Адже наші вчителі це як наші другі батьки, і ми також повинні їх поважати і любити. Дякую, ми вас дуже Наша школа отлична, мені всім нравиться, построюся, хочите людей, знайшов учитися, відбувається на ночи і Я учеников. а класса хотела поздравить всех учителей с профессиональным праздником а пожелать им счастья здоровья, чтобы у них все было хорошо и всегда они были радостными и счастливыми. Шановные вчиты, хочу пролетать вас с вашим предметным святым и вам терпения, на и творчества. Дорогие учителя, поздравляю вас с профессиональным праздником, желаю счастья, здоровья, успехов, терпения и всех благ вы лучше даже учителя, чем преподаватели в университете. Нам сейчас, конечно, тяжело в университете, но все уроки базируются на том фундаменте, который заложили именно вы. Хочу сказать большое спасибо Людмиле Павловне, Оксане Эдвардовне, Ине Григорьевне, Людмиле Петровне, Наталье Андреевне, Марии Ивановне за то, что она мне помогала за это описание. И всем-всем-всем другим учителям. С праздником вас! Здравствуйте, поздравляю всех учителей с профессиональным праздником, желаю всего самого-самого лучшего. Желаю, чтобы ученики в чем-то поступали с учителями, учителя тоже поступали с ученикам, чтобы была гармония общения, а также, чтобы у вас все было хорошо и чтобы каждый урок проходил не просто как урок, а как прекрасное проведение времени. Учителя, когда вы будете ругать нас за плохое поведение, не забывайте, вы ведь тоже когда-то были детьми.